Всем доброго времени суток, приветствую всех на своем канале. В этом небольшом ролике хотелось бы рассказать о такой проблеме, как скрип при выжиме сцепления. Заменил трос, поставил новый тросик сцепления. Все равно скрипит, зараза. Смазал вилку, где ходит наконечник сцепления. Скрип все равно остался. Смазал вилку внутри, насколько смог. Снял вот этот вот резиновый чехол. Просунул туда трубку с масленкой. Помазал все там. Как некоторые блогеры утверждают, что это может скрипеть сама вилка. Это мне не помогло. Сейчас я буду смазывать сам трос. Пробовать. Смазывать сам трос. Так сказать. Если видно, вот в это вот отверстие. В это вот отверстие. Буду я пытаться закачивать масло. Вот. Посмотрим, что получится. Попытаюсь влить достаточное количество. Хуже все равно не будет. Посмотрим, что сейчас из этого получится. Вот таким вот образом я выгнул трос в эту сторону, вверх, и потихонечку сюда вот подливаю маслице. Подливаю, потом разрабатываю тросом. Подливаю, чтобы масло уходило. Разрабатываю тросом. Вот уже сюда второй шприц вгоняю. Вот посмотрим, что получится. Так, ну по моему мнению, стало все вроде бы как гораздо лучше. И сцепление помягче. И такого уже скрипа противного уже особенно я не слышу. Ну а по поводу специализированных наконечников на тросы сцепления, я думаю, что это все ерунда. Вот этому вот наконечнику 2 года. Это с моего старого оборванного троса. Никаких особенных потертостей на нем я не вижу. Всю жизнь пользовались такими наконечниками, никаких проблем не было, никаких скрипов не было, ничего. Именно конкретно вот из-за этих наконечников. И сцепление из-за него легче особенно не станет, если заменить сюда другой наконечник. Здесь совершенно в другом причина, если у кого-то тугое сцепление. А слишком скептическим пользователям автомобилей ВАЗ я рекомендую здесь вот чем-нибудь помазать солидолом или толом, какой-то специализированной смазкой, и сразу станет все ясно. Все мифы будут сразу развенчаны о наконечниках типа агат или еще каких-то других. Еще хотелось бы коснуться такой проблемы, как частый обрыв троса сцепления. Вот этот трос, который у меня оборвался, я ставил 2 года назад. Пробег на машине небольшой, но все же трос оборвался. Покупал я
самый дорогой трос из линейки, представленных мне в магазине. По-моему, если не ошибаюсь, это даазовский трос. Вот. Но тем не менее он все равно оборвался. Вот. Я думал, что у меня что-то там с корзиной сцепления, еще какие-то проблемы с автомобилем, поэтому тросик так вот оборвался. Я считаю, что быстро. Вот. Ну, поговорив с товарищем, он работает на автомобиле УАЗ, на предприятии. У них та же самая проблема с этими тросиками сцепления. Из этого я сделал вывод, это просто некачественные тросы. Вот и все. Вот и вся проблема. Потому что раньше, в начале 90-х годов, также использовали автомобиль девятки, восьмерки. И устанавливали эти троса. И такой проблемы раньше не было. Хватало надолго этих тросов. Практически я не помню таких случаев, чтобы их приходилось менять там в год раз или в 2 года раз, эти тросики. Так что я так думаю, что производители этих тросов просто понизили свое качество, если можно так мягко выразиться. Ну и в конце ролика хотелось бы подвести небольшой итог, что же все-таки делать, если у вас при выжиме сцепления издается неприятный скрип. Ну, первым делом, конечно, это смазать трос, как показано в этом ролике. Желательно делать это вообще при установке нового троса. Перед тем, как установить его на автомобиль, новый трос, желательно его пролить маслом. Хорошенько. Вот. Значит, вторым делом это смазать вилку коробки передач. Снять этот кожух резиновый, просунуть туда шланчик с масленкой и побрызгать маслом. Ну и где педаль сцепления, там тоже на тросик можно полить маслом. Вот. Ну, 3 места, грубо говоря, которые надо смазать. Если же вся эта процедура вам не помогает, то возможно, что идут скрипы откуда-то уже из корзины сцепления. Или еще из какого-то другого места. Ну и в завершении этого ролика хотелось бы всех поблагодарить за просмотр. Пишите свои комментарии, делитесь опытом. Это очень помогает, особенно юным автолюбителям, решить проблемы с ремонтом, с покупкой запчастей, с подбором запчастей для своих автомобилей. Ну что ж, друзья, всем пока. Ни гвоздя, ни жезла. До новых встреч.